Подростковый клуб «Костер» сегодня, как и всегда, пылает гостеприимством. 5 дней в неделю со вторника по субботу под своим кровом он готов принять ребятню, которая спешит сюда, чтобы перевести дух после уроков. И хотя клуб называется подростковым, обучение здесь ориентировано не только на тинейджеров. Заниматься сюда приходят на кружки ребята от 6 лет вплоть до совершеннолетия. С часу дня и до 8 вечера маленькие руки не знают скуки. Плетение из бисера отлично развивает мелкую моторику. А вместе с этим и чувство прекрасного. Шахматы тоже не стоят без дела. Соперника подберут достойного под стать технике. А если ко всему прочему еще и петь захочется, то пожалуйста. Тут ни в чем и никому не отказывают. Важно и то, что такое всестороннее развитие не ложится тяжким грузом на родительский кошелек. В чем наша особенность? В том, что абсолютно все занятия происходят на бесплатной основе. И очень удобно и ребятам, и родителям, поскольку наш подростковый клуб находится в шаговой доступности от места жительства ребят. Не надо тратиться ни на дорогу, не надо родителям волноваться, как куда-то ребенок доберется. Подростковому клубу «Костер» в этом году исполняется 25. К четвертьвековому юбилею подопечным и педагогам город сделал подарок. В прошлом году здесь провели капитальный ремонт. А проводить время в хорошей компании, да еще и в обновленном здании, удовольствие двойное. Меня привела подруга. Мне тут понравилась такая семейная ламповая обстановка. Люди все добрые. Всего в Тамбове 21 подростковый клуб. 9 из них, так же как и «Костер», ведут образовательную деятельность. Марина Корякина, Николай Иванов, Ольга Кириллова. Область новостей.